Добрый день! В нашем шоуруме появился очередной бомбический образец. Это структурный угол, который особенно популярен при панорамном остеклении в горной местности, где из ваших окон открывается фантастический вид. Как он проектируется, как он делается, как он выглядит, вы можете узнать у нас. После сложного процесса проектирования вы получаете вот такой угол снаружи здания. Он выглядит классно, сохраняет архитектуру и позволяет насладиться фантастическим видом.